Пку пода наступку зіграє Сергій Безруков. В цю звістку минулого тижня оприлюднили поважні інтернет-видання. Чи так це насправді? Дивіться уважно. Щоранку на каналі один плюс один аромаксамиркавий якобс запрошує гостей. Померти не страшно, страшно померти, а потім тебе зіграє безруков. Так в одну фразу актора Валентина Гафта вклалися усі коментарі та жарти про актора Сергія Безрукова, якому до снаги відтворення на екрані образів великих: Олександр Пушкін, Сергій Єсенін, Христос. А хто зіграв Висоцького в останньому кінохіті? Як автори не інтригували? А глядач розгледів знайомі риси. Правда ли, що іменно ти. сыграл роль Высоцкого в фильме «Высоцкий. Спасибо, что живой». Да. Друзья, это был Сергей Безруков. Дотепники прошлые гостей. Ну и кого я камай такий аромат, можно назвать и тільки рамак Смытый э, Виталий Сергеевич, грех не спросить э, о вашем сыне после этого сюжета подтверждайте его слова. Я не про да, что он сыграл высоцкого спасибо, что живой, а про э, Да, я, я понял, да. Знаете, для меня тоже такая неожиданность. Вот это, что оказывается здесь и ходят слухи, что вот так, то-то, то-то. Я скажу, что у мускалиф или у мускалей. Я даже не слышал в Москве этого, вот таких, что вот такая версия существует. Не слышал, хотя я вращаюсь, варюсь в котле этого искусства театрально-киношного. Но, вот знаете, когда задают такой вопрос, хотел бы услышать, как задает этот вопрос человек. Если он задает, правда ли, что Сергей Безруков будет играть Богдана Ступку? Это то есть с радостью, что именно такой артист будет. Артист Сергей Безруков играет многих великих людей, начиная там с Есенина, Пушкина, Яжин до самого э, Понти, то есть это и, и Шуа, и Шуа. Рисуа, да, мастер Маргариты. мастер Маргариты, что и вот он будет играть Богдан в Ступку. И это как задано? Или неужели он будет нашего великого играть в Богдан в Ступку? Вот в какой концепции, как, с какой тональностью задан вопрос? Если это действительно, ой, это было бы хорошо. Я, честно говоря, тоже первый раз слышу. У нас с сыном очень доверительный. Один из первых узнал, что будет он играть, и Высоцкого сниматься. Это был я. Вот, и я благословил это дело, потому что Сережа, я говорю: э, ну, не как что, но я узнал. И если бы это было правда, и это так, то наверняка бы он мне сказал и что-то. Вот мне предлагает все. Слышали, уважаемые да. журналисты, и записали. Да. На ведь не являю такой ранее, ранее, можно биты себе чашки ароматный Яков Марк. Виталий Сергеевич хотят зрители с вами пообщаться. Да, Доброго.